Вітаю, вас, шановні друзі! Мене звати Олександр Лащенко, і це суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. Наш сьогоднішній гість, народний депутат Олександр Кірш. Вітаємо вас, пане Олександре. Здравствуйте. Привід для розмови простий. От до вас попередні ефіри, адже останнім часом доводиться майже щотижня, не щодня. Два роки, два роки, два роки. Два роки Небесної Сотні, два роки втечі Януковича, два роки початку анексії Криму, от Айдер добав. Кримсько-татарський журналіст був от, попередником теж в суботньому інтерв'ю. А зараз ми поговоримо, пане Олександре, два роки отих подій у Харкові. 1 березня 2014-го захоплення облдержадміністрації, але зрештою Києву вдалося відновити контроль і це ключове місто Південного Сходу України, так і не опинилося під контролем сепаратистів на відміну від частини регіону на Донеччині Луганщині. Зараз про це поговоримо. И перед тем, как мы почнемо нашу разговор, вот вспомним эти як как все это происходило. 1 березня 2014 года Харьков, областная Державная администрация.

вы же не просто народный депутат, вы харкевианин, обранный да. по округу на Харьковщине. Да. Людина, которая поддерживала Евромайдан. Да, причем я не просто избран, я избран как представитель Народного фронта. Я один из немногих, точнее говоря, один из двух представителей демократических сил, которые выбраны как мажоритарщики от восточной Украины. Есть еще один депутат в БПП от блока Петра Порошенко, он от Донецкой области. Да, в городе полтора миллиона. На полтора миллиона всегда найдется пару десятков сумасшедших, которые оденут георгиевские ленточки. Это не очень высокий удельный вес. Пару десятков на полтора миллиона ватников. Это нормально. У нас демократия. Конечно. Они, десятка на ваш погляд? Не я думаю, из агрессивных не больше. Из агрессивных. А из заодно поддавшихся инстинкту толпы, которые сами по себе не активны, Но раз толпа пошла, то и я пойду их несколько больше. Но таких вот активных, завзятых, ненавидящих Украину и все украинское не так много. Тем более мы видим, когда поутихло, Ушла куда-то мода ходить по Харькову в георгиевских ленточках. Не ходит сейчас в них никто. Ушла мода быть ватником. И я думаю, здесь большую роль сыграл сам Путин, который объединил Украину против себя. А что делает официальный Киев для того, чтобы таких людей На вулицях було менше до Вони мають право робити що завгодно в рамках законодавства України, принаймні, щоб не били євромайданівці. я <пустим> пам'ятаю навесні 14-го просто виловлювали євромайданівців. И было да, их. Да, прямо в центре мерзкие места. Кадры были, когда медсестра из Моцарь области его. добивала ногами ходе медсестра был. раненого. Вы понимаете? Мне кажется, поутихло и успокоилось. Именно благодаря тому, что Путин в значительной степени объединил против себя Украину, и люди поняли, что быть против Украины сейчас – это быть предателем родины. Люди поняли и другое: России они не нужны так же, как не нужны России оказались ДНР и ЛНР, а повторять их судьбу, быть какими-то регионами изгоями, никому не нужными, чьи не то, что дипломы и прочие документы не признает весь мир, а вообще не признанными в темноте, как Крым и прочее, прочее, никто не хочет быть. Их и изначально было немного. И здесь я хочу отметить, особую роль, как ни странно, сыграли болельщики. Болельщики металлиста. Именно они показали, что Харьков устроит выжженную землю агрессору. Понимаете, когда болельщики, а именно из Харькова прошел, пошла знаменитая кричалка про Путина, которая потом была переведена на все, на ваши, э, все европейские языки. Волосытые. Так вот, именно из Харькова она пошла, и Путин увидел, что раз харьковская молодежь, а это не пару десятков сумасшедших на площади, это тысячи людей, причем молодежи, нашего будущего, та самая молодежь, которую ругали как политическую инфантильную, как политическую инертную, именно она заменила знаменитый лозунг про Суркиса поменяла Суркис на Путин, и получился тот самый знаменитый тезис, который потом обошел всю Украину, тем самым было показано. Молодежь не за Путина, Харьков им устроит выжженную землю. Да, есть выродки, но их меньшинство нравится носить ленточки, пусть носят, их никто не трогает. Но никаких пропутинских, антиукраинских, военных, ватницких настроений в Харькове на сегодня нет. Наймай. Переболели так же, как в Одессе, переболели с кровью, когда сожгли Дом профсоюзов, причем сожгли про трагической случайности, из-за того, что сами нарушили правила техники безопасности. на можно понять, э, да. Да затягивается. Э, в Харькове, обошлось в Одессе. без этого. В Харькове обошлось даже без той крови, которая была... в Которая была... да, 15-го года. Да, Какие-то вещи время от времени случаются. Что-то все время происходит. Но сравнивать это с тем, что было на Донбассе, сравнивать с теми цветами и танцами, которыми встречали агрессора в Крыму, в Донецке и Луганске, Харків не приходиться. Харків це все-таки украинской української інтелігенції, вузов. Ви зараз працюєте в Києві як народний депутат України, але ж в своєму рідному місті буваєте Конечно. в Харкові. Регулярно. Конечно, Ви спілкуєтеся з людьми. Які безусловно. зараз їхні настрої через два роки після тих подій? Отношення к національної незалежності, безусловно, однозначно. Здесь нет совершенно никаких вопросов. Петримка. Сейчас даже да, безусловно. Сейчас даже нельзя говорить. Вот мне неприятно, когда говорят Юго-Восточная Украина как нечто отдельное. Нет никакой Юго-Восточной Украины. Есть единая, цельная, неделимая, соборная, унитарная Украина, сознающая тебя, себя как часть единой страны и пару захваченных регионов на Донбассе, зомбированных, одурманенных российской пропагандой, которую еще долго придется преодолевать, контрпропагандой, но это совершенно разные вещи. Пан Александр, я вот, видите, что хочу у вас особисто саме Вы какие почуття имеете до этих людей, не тех, кто еще были евромайданевцев, захоплюючи Облдержадміністрація два роки тому, а тих, хто просто приходили на мітингу без насильства, які не рвали український прапор, але все одно вони сповідують про російський погляд. Адже вони є в Харкові. Тоді два роки тому не лише з Белгорода туристи, так звані, приїздили, не лише той самий Моторола, так який потім став відомий на Донбасі. були і харків'яни. Як ви до них ставитеся? От речі, перед тим як ви дасте відповідь, я наведу. Думку людини, саме представника тієї самої харківської інтелігенції, про яку ви зараз кажете, людина, яка постраждала під час штурму противниками України, ода Сергія Жадана. Я їх сприймаю як опонентів, але їх далі сприймаю як своїх співгромадян. Те, що вони зупинилися, не поїхали на Донбас воювати, те, що вони знову ж таки не стріляють в своїх співвітчизників, не стріляють в воїнів за селу. ну, для мене це принаймні достатня причина для того, щоби. чтобы дальше ездить с ними в метрополитене да и дальше вот, власне, жить в этом городе, который я люблю, и почуватися в нем комфортно. А вы, пане Кирш, как ставите до этих людей, до оппонентов, которые не вдавались до насильства? Согласен, согласен, в любом случае. Понимаете, я бы даже не стал называть это активным насилием. Еще в 1895 году вышла великолепная книга Лебона о толпе, об инстинктах толпы и прочее, прочее. Понимаете, пару заезжих казачков из Белгорода или из Москвы уже было достаточно, чтобы возбудить эмоционально подготовленную толпу. Казачки съехали, вспомнили про свой разум, пораскинули собственным умишком и поняли, что ошибались под воздействием казачков. Большинство именно таковы. Тем более, что когда экономические проблемы э, накладываются, наслаиваются на подстрекателей, а вот сейчас ситуация другая. Экономические проблемы остались. Но теперь экономические проблемы как бы вызывают у народа не желание выйти из Украины, а, скажем, некие персонифицированные протесты против премьер-министра, условно говоря, против Верховной Рады и прочее, прочее. Но никак речь не о том, что все, мы пошли. Куда пошли? Куда пошли, если никому э, отдельные украинские анклавы не нужны и России в том числе? Поэтому скорее политические устремления э, заменились экономическими, что гораздо более естественно. Я хочу в этой связи только напомнить, что уже сам факт, что в разгар войны с Россией э, претензии людей к власти связаны с... Экономикой с тем, что маленькие зарплаты, маленькие пенсии, Коррупция. растет курс, коррупции и прочее, прочее, все эти претензии носят мирный характер. Mm -hmm. Понимаете? В 1942 году, в разгар войны, беды народа были совсем другие. Mm -hmm. И то, что сейчас самая большая проблема что вот высокие тарифы, которые действительно явно завышены, и мы еще спросим mm -hmm. с Вовка. Mm -hmm. Который их ну, посчитал. Да, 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 да. Это прежний менеджер Рошена, кстати, в России. Он нарисовал эти тарифы. Мы еще с него спросим, ну, думаю, безусловно. Не сам, не сам, но ключевые цифры от него исходили. Так вот, когда это главная проблема и претензия народа, это все-таки показывает что в военное время для военного времени мы живем еще не так плохо, и нет никаких устремлений антиукраинских относительно выхода из страны, относительно какой-то Новороссии, проект Новороссии заглох. І ограничился тільки Донбасом. Никакая юго-восточна Україна потенціальною на ворозі тепер не входить. Нагадаю, заглохла гост... забилі. Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода в програмі сьогодні інтерв'ю є народний депутат України, обраний саме за округом на Харківщині Олександр Кірш. Я от хочу до вас звернутися ще з яким запитанням. Оскільки я розумію, дуже оптимістично ставитеся щодо оцінки зараз харків'ян, їхніх політичних поглядів. Але ж мером залишається Геннадій Кернес, обраний на законних виборах. Та й Кернес. Изменился. изменился и сам Кернес. Понимаете, чувствуя, что изменился общенародный вектор, сам Кернес стал другим, и это уже не тот Кернес, который был при Януковиче. Ожидали, что Кернес вместе с Добкиным в Харькове соберут съезд, О, да, соберут съезд. Тырешний при Соберут съезд. съезд, просто Янукович побоялся да, а да, выходить на Да, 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 на, да, на, да на этом съезде не было тех решений, которых от него ожидал э, Путин. Там були такі відсидічно мирне американські. А як ви ж, до речі, пане так так, так, це цікавий момент. Це ви маєте на увазі з'їзд у Харкові 22 лютого 2014 року. Да, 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 да. Там у всій красі були. І той же Геннадій Кернес, і Добкін, і Сібер Оплота з Героївська. Так, же там не було і Янукович лозунгов. тоді був у Харкові. Як вважаєте? що він не прийшов, побоявся і правильно зробив. Злякался просто? Безусловно. Его а что стало чинником того, что он злякался? Наверное, депутаты из России были присутствованы на съезде тогда. А уже стало понятно, что власть изменилась, что власть Януковича ловит, что Янукович борьбу с властью проиграет, и ему нужно срочно убегать в бандитскую Россию, потому что больше ни одна страна ему не даст приют, разве что Северная Корея. Но путь туда все равно лежит Россия через Россию. Дала притулок. Вот. И Кернес почувствовал, Що вектор змінився, що ветер дует в сторону, що народ став совершенно другим, а не таким, як від нього очікували. Провел этот съезд совершенно інакше. Оскільки ми пана Кернеса зараз згадуємо, наведемо з перших уст коментар мера Харкова в інтерв'ю нашому Харківському кореспондентові Володимирові Носкову. Отже, Геннадій Кернес. пророссийски настроенными э, лидерами общественных организаций. Я постоянно с ними общался, я с ними э, говорил э, и объяснял им, что нет на сегодня э, возможности, там, когда требования были референдума, когда были другие требования. То есть у меня был контакт с ними, э, потому что их тоже надо было слышать. И в этом отношении я могу сказать, что в те встречи, которые были до моего ранения, они принесли определенную тоже свою пользу. Там был парень, я спрашиваю, что вы хотите, вот вы зашли в мэрию, он говорит, вы давайте открывайте сессионный зал, и мы проведем сессию и создадим, мол, Харьковскую республику. На что я ему ответил, чтобы он пошел далеко и сам понял, куда. Вот и все. Поэтому я всегда говорил о том, что никаких сессий. В процесі направлення створення Харківської республіки не будуть ну, це ще інтерв'ю, датоване липнем 14-го року. Якраз ще були свіжі ті події у пам'яті. Зараз мы на уже два года. Совершенно нормальная позиция. От Кернеса ждали гораздо худшего. Он повел себя взвешенно, поскольку для Кернеса не играет роль политика и Россия, а важны только деньги. И он понимает, что деньги э, можно зарабатывать только в городе, где есть спокойствие, а не в городе, который просится в другую Тому, страну. Вот в этом звездку, пан Александр, вы говорите, что Киев должен вести эффективную контрпропаганду, чтобы настрои харьковьян... Я говорил не о Киеве, вы все время говорите Киев. Украина. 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 Киев Добре. это символ, как столица. Как мы а скажите, в ласка, Лондон, так, ми і не наговоримо в Великої Британії, на Лондон. До вас, як представника Україна. фракції про прем'єрське, зараз ці всі проблеми з коаліцією. Відставкою, не відставкою прем'єра Арсенія Цунюка, Криза ця, от зараз депутати Верховної Ради перебувають в Європарламенті, стільки закидів на свою адресу чують. Як ви вважаєте, якщо так буде вестися боротьба з корупцією в Україні, не в Києві лише взагалі, але ж від Києва залежить тут і Верховна Рада, і президент і прем'єр? Якщо так в лапках вестиметься боротьба з корупцією, такі будуть кризи постійно пермаментні і так далі, і так далі. Настрой залишится харьковян проукраинским и надо. Думаю, что да, мы это уже видим, что как бы ни была плохо ситуация в Украине, в Россию все равно никто не хочет, тем более, что понимают, что Россия Украину все равно не возьмет, поэтому наши проблемы, это наши проблемы, решать их самим нужно, а для того, чтобы город увидел, что борьба с коррупцией действительно ведется, я бы сказал, необходимо 3-4 знаковые посадки, причем такие, когда суд не отпускает под залог, вот, а действительно нужно посадить трех-четырех, ну, лучше 5-6, особенно взорвавшихся чиновников верхнего уровня, чтобы борьба с коррупцией проводилась не только через создание десятка антикоррупционных органов. Я уже запутался, сколько у нас антикоррупционных органов, а чтобы хотя бы 5-6 человек действительно посадили. И чтобы коррупция начала Борьба с коррупцией началась именно с этого, а не с того, что начнут отслеживать несчастных врачей и учителей, у которых зарплата 1500 гривен, они а получают ли они еще благодарности потому что на полторы тысячи действительно не выжить. И там уже с этой коррупцией должна вестись экономическая борьба через рост зарплат, а для этого нужно экономический рост, а для этого нужны инвестиции и прочее, прочее. То есть начать нужно с той, с той коррупции, которая сверху, это не коррупция нищеты, как коррупция врачей и учителей. Это коррупция жадности. Это преступная коррупция. И тогда город увидит. Я все-таки очень надеюсь, что раз уже президент меняет генпрокурора, что раз уже Запад, условием траншей, ставить реальну боротьбу з корупцією, то все-таки посадки почнуться. І городу буде поводу спокоїтися. Харкова. Харково. Ну що ж, я вам дуже дякую, пане Олександре. Нагадаю, що у вас там в студії був сьогодні народний депутат України. Обраний саме за Харківським округом Олександр Кірш. Ви я так бачу дуже оптимістично все висловлюєте. Все буде добре. Добре. От за рік знову ж таки зустрінемося. Переконаємося, що у вас прогноз справдився. Привіт, програму Олександра Лаченко. Дякую вам, друзі, за увагу.